Здравствуйте, на связи ВАГ-бункер. К нам в работу приехала очередная Audi Q7 4M. Приехала на базовую процедуру по замене задних дисков и колодок. Полностью обслужили задние тормозные суппорта, смазали направляющие, так как нам не совсем понравился ход направляек. Заменили колодки и диски. Хотелось бы сегодня обсудить такую важную тему по поводу подбора колодок и дисков. Многие жалуются на то, что тормоза скрипят при разных условиях. На холодную, на горячую, там, после какого-то времени эксплуатации этих новых колодок с дисками. Из-за чего это происходит? Все производители выпускают колодки с дисками немного разных составов. То есть, например, диски могут быть более углеродистые, это они более в сторону чугуна идут, либо менее углеродистые, больше в сторону стали. И также идут немного другие колодки с разным содержанием разных веществ. То есть они могут быть более мягкие и либо же более жесткие. К чему это приводит? А приводит это как раз таки к скрипу.